Салем, друзья! С вами адвокат Таир Насханов, и сегодня мы поговорим о практике публикации в интернете до вступившего в силу приговора суда фотографий, статей о людях, которые якобы совершили преступление. Ставьте лайк, а кто не подписался еще на мой YouTube канал, сделайте это. Итак, можно ли официальным органам, полиции, суду первой инстанции и другим публиковать в средствах массовой информации фамилию, фотографию и другие персональные данные о человеке, как о преступнике? В правовом государстве это невозможно. У нас, к сожалению, это стало обычным. На днях, например, департамент полиции распространил информацию о пожилом мужчине, который обманным путем выманивал миллионы. Другой правоохранительный орган про женщину, как сообщницы при хищениях в учебном заведении. В практике бывали случаи, когда суд первой инстанции рапортует о приговоре, в котором указывались персональные данные, а потом в апелляции этот приговор отменялся и выносился противоположный. А ведь таким образом, с одной стороны, нарушаются конституционные права о защите чести и достоинства гражданина, а с другой, фундаментальный принцип любой правовой системы – это презумпция невиновности. Например, объявили людей до вступившего в силу приговора суда преступниками, а потом дело прекратят или вынесут оправдательный приговор. Но дело сделано, репутация подорвана, и не только у них, но также и их детей и близких. И за это никто не понесет ответственность. О правах человека заговорили после Второй мировой войны, когда стали очевидными массовые нарушения со стороны государства. Поэтому страны договорились о том, что они обязаны защищать права своих жителей и создали систему их защиты через ряд международных организаций и договоров или конвенций. Казахстан, кстати, ратифицировал ряд из них и является членом ООН, ОБСЕ и других. Таким образом, наше государство приняло на себя обязанность их исполнять. В международных соглашениях, Конституции и статье 19 УПК есть такое положение. Каждый обвиняемый в совершении уголовного преступления считается невиновным до тех пор, пока его виновность не будет установлена законным порядком. Так вот, публикации в СМИ про фигурантов уголовных дел до вступившего в силу приговора суда, автором которых являются наши многочисленные правоохранительные органы и суды, являются незаконными. Им необходимо прекратить порочную практику публиковать информацию о людях и заниматься лучше своим непосредственным делом, охранять конституционные права граждан и стоять на страже правопорядка. Своим мнением по поводу публикации в интернете до вступившего в силу приговора суда фотографий, статей о людях, которые якобы совершили преступление, поделился я, адвокат Таир Насханов. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой YouTube канал. Сау болыңыздар!